Есть вещи, которые, если бы вам рассказали о них без доказательств, заставили бы вас усомниться в том, что Тэхён и Чонгук действительно это говорили. Дело не в том, что они не способны проявлять привязанность или близость, а в том, что часто их слова звучат так, будто они взяты прямо из сценария фильма, пока вы не увидите доказательств и не поймете, что они действительно это сказали. Такие фразы, как «ты невероятный», «Хён обо всем позаботится», «он такой красивый, что я готов умереть», или даже «я люблю тебя», написанные с такой искренней честностью, это не просто случайно брошенные слова. Это слова, которые свидетельствуют о глубокой связи, такой, которая может расти только со временем и преданностью. Когда они говорят «ты кук навсегда», они произносят это с той же естественностью и искренностью, которая была их визитной карточкой с самого начала. Это была не заготовленная или пустая фраза, а честный способ подтвердить, что их связь, даже та, что отражена в их объединенных именах, это то, что они хотели бы сохранить на долгие годы. Это был простой, но ясный способ показать, что несмотря на то, что могут говорить другие, они продолжают выбирать друг друга, подтверждая, что Тэхён и Чонгук вместе как Тэкук — это навсегда. Определенные моменты ясно иллюстрируют эту глубокую связь. В тот день, когда Чонгук написал свое имя и имя Тэхёна на песке на пляже, Тэхён невероятно смутился, когда Чимин прочитал вслух «Любовь Ви и Чонгука навеки», в то время как на заднем плане Чонгук продолжал свое признание в любви, а Тэхён в переносном смысле умер, покраснев от этой фразы. Они также нуждались друг в друге, как вода и огонь, чтобы дополнять друг друга. Хобби упоминал об этом раньше, вероятно потому, что они ему уже рассказывали. Джин тогда не знал, но Тэхён с гордостью сказал, что ему нужен огонь, глядя на Чонгука. Чонгук сказал, что ему нужна вода, поэтому он был в синей куртке. Тэхён добавил, что ему нужен огонь, поэтому Чонгук был рядом с ним, указывая на него. Эти утверждения основывались на том факте, что они оба посетили гадалку и приняли ее слова близко к сердцу, доказывая, что они будут нуждаться друг в друге на каждом этапе жизни. Еще один момент, напоминающий сцену из фильма, произошел, когда Тэхён застенчиво признался, что они с Чонгуком играли в одну и ту же игру перед фотосессией. Когда Намджун предложил разделиться на команды, он назвал их команда Ви и команда Чонгук. Они выглядели настолько смущенными, что когда ведущий спросил, как долго они играют вместе, они обменялись многозначными взглядами, которые трудно было игнорировать. Чонгук ответил, что они не спали всю ночь, не совсем раскрывая всю правду, но достаточно, чтобы признать, что они провели ночь за игрой. Позже Тэхён добавил, что они обычно играли всю ночь до восхода солнца, часто заканчивая около 2 или 3 часов утра, хотя это случалось только тогда, когда на следующий день у них не было концерта. Интересно, как они пытаются прояснить ситуацию, чтобы особые моменты между ними не были истолкованы неверно. Например, Тэхён не поленился объяснить, что фотографию, которую он опубликовал год назад, благодаря участников и Чонгука за их пожелания, не была сделана для какой-либо официальной записи. Он удивил фанатов, открыто заявив, что фото было сделано во время приватной поездки с Чонгуком, и они были в одинаковой одежде просто ради забавы. Он сделал это потому, что некоторые фанаты в комментариях утверждали, что одинаковые наряды тэкуков были частью корпоративного мероприятия, тем самым преуменьшая значение их взаимодействия. То, как Тэхён развеял эти слухи, подтвердив их близость, продолжает меня поражать. Точно так же, когда Тэхён представил Чонгука детям, которых они встретили на улице во время ночной прогулки, он назвал Чонгука своей семьей. Он отметил, что Чонгук был тем, кто держал камеру, заставив Чонгука стеснительно поприветствовать детей. Этот искренний момент напоминает мне, что их связь далека от притворства. Их близость также подтверждается их повседневными привычками. В тот день, когда одна из армий спросила на Уиварс, где Чонгук, Тэхён, известный своим отношением в духе «мне плевать на 3000», открыто сказал, что Чонгук в тот момент спал рядом с ним. В другой раз он упомянул, что они с Чонгуком вообще не спали в ночь перед выступлением Чонгука на Генеральной ассамблее ООН. Он неоднократно демонстрировал, что хорошо знаком с привычками Чонгука касательно сна, такими как время, когда он ложится спать, и его склонность просыпаться рано в определенные дни. Эти фразы заставляют задуматься, говорил ли он их намеренно, чтобы намекнуть, что они часто спят вместе. Это чувство распространяется и на их планы на будущее. Когда они были на Гавайях, и Чонгук упомянул, что хотел бы когда-нибудь там жить, Тэхён убедился, что услышал бормотание Чонгука.
Он спросил, действительно ли Чонгук хочет там жить, а затем смело добавил вопрос, хочет ли Чонгук жить там с ним. Чонгук без колебаний ответил «да». Этот момент кажется невероятным не только потому, что Тэхён казался неспособным сказать что-то подобное, но и потому, что разговор ощущался личным, отражающим искреннее желание быть вместе. Точно так же в интервью, где их спросили, куда бы они поехали в отпуск, Тэхён выбрал район Японии, известный стрит-артом и модой, в то время как Чонгук добавил, что пока он с Тэхёном, он счастлив, куда бы они ни поехали. Наконец, есть маленькие знаковые жесты. В тот день, когда Чонгук играл с Тенни, Йонтаном, а Тэхён наблюдал издалека, появилось фото Тэхёна, пишущего письмо, которое позже было опубликовано в день рождения Чонгука. В нем он написал: «Я вижу, ты сейчас занят с Тенни. Мои глаза всегда смотрят на тебя. Я люблю тебя». Даже шутка о том, что они не могут принимать душ вместе, потому что это занимает слишком много времени, берет начало из комментария, сделанного однажды Намджуном, и подкрепляется фотографиями, где они вместе стоят в очереди в ванную. От слов Чонгука о том, что он подарил Тэхёну любовь на день рождения, до мероприятия с рукопожатиями в Токио, где Чонгук по сообщениям сказал, что его отношения с Ви лучше, но не созданы для камер, эти моменты формируют наше восприятие. Они подтверждают, что их отношения, далекие от того, что показывают камеры, включают моменты, которые являются по-настоящему личными, но никогда не секретными. Есть вещи, звучащие как сценарий фильма, но для Тэхёна и Чонгука это реальность. Фразы вроде «я люблю тебя» или «ты куп навсегда» — это не просто слова, а обещания. Они дополняют друг друга, как вода и огонь. Помните надпись на песке? Или как Чонгук без колебаний согласился жить с Тэхёном на Гавайях. От бессонных ночей за играми до сна рядом друг с другом. Их близость неоспорима. Как писал Тэхён, «Мои глаза всегда смотрят на тебя». Их связь доказывает одно. Пусть это не всегда для камер, их отношения личные, но никогда не были тайной. Есть вещи, которые, если бы вам рассказали о них без доказательств, заставили бы вас усомниться в том, что Тэхён и Чонгук действительно это говорили. Дело не в том, что они не способны проявлять привязанность или близость, а в том, что часто их слова звучат так, будто они взяты прямо из сценария фильма, пока вы не увидите доказательств и не поймете, что они действительно это сказали. Такие фразы, как «ты невероятный», «Хён обо всем позаботится», «он такой красивый, что я готов умереть», или даже «я люблю тебя», написанные с такой искренней честностью, это не просто случайно брошенные слова. Это слова, которые свидетельствуют о глубокой связи, такой, которая может расти только со временем и преданностью. Когда они говорят «ты кук навсегда», они произносят это с той же естественностью и искренностью, которая была их визитной карточкой с самого начала. Это была не заготовленная или пустая фраза, а честный способ подтвердить, что их связь, даже та, что отражена в их объединенных именах, это то, что они хотели бы сохранить на долгие годы. Это был простой, но ясный способ показать, что несмотря на то, что могут говорить другие, они продолжают выбирать друг друга, подтверждая, что Тэхён и Чонгук вместе как Тэкук — это навсегда. Определенные моменты ясно иллюстрируют эту глубокую связь. В тот день, когда Чонгук написал свое имя и имя Тэхёна на песке на пляже, Тэхён невероятно смутился, когда Чимин прочитал вслух «Любовь Ви и Чонгука навеки», в то время как на заднем плане Чонгук продолжал свое признание в любви, а Тэхён в переносном смысле умер, покраснев от этой фразы. Они также нуждались друг в друге, как вода и огонь, чтобы дополнять друг друга. Хобби упоминал об этом раньше, вероятно потому, что они ему уже рассказывали. Джин тогда не знал, но Тэхён с гордостью сказал, что ему нужен огонь, глядя на Чонгука. Чонгук сказал, что ему нужна вода, поэтому он был в синей куртке. Тэхён добавил, что ему нужен огонь, поэтому Чонгук был рядом с ним, указывая на него. Эти утверждения основывались на том факте, что они оба посетили гадалку и приняли ее слова близко к сердцу, доказывая, что они будут нуждаться друг в друге на каждом этапе жизни. Еще один момент, напоминающий сцену из фильма, произошел, когда Тэхён застенчиво признался, что они с Чонгуком играли в одну и ту же игру перед фотосессией.
Когда Намджун предложил разделиться на команды, он назвал их команда Ви и команда Чунгук. Они выглядели настолько смущенными, что когда ведущий спросил, как долго они играют вместе, они обменялись многозначными взглядами, которые трудно было игнорировать. Чунгук ответил, что они не спали всю ночь, не совсем раскрывая всю правду, но достаточно, чтобы признать, что они провели ночь за игрой. Позже Тэхьон добавил, что они обычно играли всю ночь до восхода солнца, часто заканчивая около 2 или 3 часов утра, хотя это случалось только тогда, когда на следующий день у них не было концерта. Интересно, как они пытаются прояснить ситуацию, чтобы особые моменты между ними не были истолкованы неверно. Например, Тэхьон не поленился объяснить, что фотографию, которую он опубликовал год назад, благодаря участников и Чунгука за их пожелания, не была сделана для какой-либо официальной записи. Он удивил фанатов, открыто заявив, что фото было сделано во время приватной поездки с Чунгуком, и они были в одинаковой одежде просто ради забавы. Он сделал это потому, что некоторые фанаты в комментариях утверждали, что одинаковые наряды тэкуков были частью корпоративного мероприятия, тем самым преуменьшая значение их взаимодействия. То, как Тэхьон развеял эти слухи, подтвердив их близость, продолжает меня поражать. Точно так же, когда Тэхьон представил Чунгука детям, которых они встретили на улице во время ночной прогулки, он назвал Чунгука своей семьей. Он отметил, что Чунгук был тем, кто держал камеру, заставив Чунгука стеснительно поприветствовать детей. Этот искренний момент напоминает мне, что их связь далека от притворства.